Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо нашу прес-конференцію на тему реформування територіальних органів юстиції та системи надання безоплатної правової допомоги вдосконалення систем онлайн послуг. Учасниками сьогоднішньої прес-конференції є Ольга Валерівна Захарова, перший заступник начальника головного територіального управління юстиції у Дніпропетровській області. Андрій Сергійович Пономарьов, заступник начальника головного територіального управління юстиції з питань державної реєстрації, начальник управління державної реєстрації головного територіального управління юстиції у Дніпропетровській області, та Людмила Олегівна Яцуба, директор регіонального центру з надання вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області. Ольга Валеріївна, вам слово. Будь ласка. Дякую. Доброго дня. Сьогодні наша з вами зустріч присвячена серйозним таким питанням, як реформування органів юстиції України, і, зокрема, органів юстиції Дніпропетровської області. Я хочу зазначити, що Міністерство юстиції України є лідером з питань реформувань, які проведені за останні два роки. І черговим кроком щодо децентралізації влади. Щодо наближення до громадян послуг з безоплатної правової допомоги, є таке питання, як ліквідація територіальних управлінь юстиції на районному міському міськрайонному рівні. Таким чином, в Дніпропетровській області буде ліквідовано 31 територіальне управління юстиції. Всього по Україні буде ліквідовано 586 територіальних управлінь юстиції районних. войских, межрайонных, межрайонных управлений юстиции. На базе, материальной базе этих управлений будут створюватися в каждом месте областного значения Кожному районі бюро з надання правової допомоги. З цього питання вам докладніше розповість Людмила Олегівна, оскільки функціонування цих бюро буде безпосередньо організовано, забезпечено регіональним центром з надання безоплатної правової допомоги. Що чекає головне територіальне управління юстиції? Перш за все, всі відділи Державної виконавчої служби. Дніпропетровської області і всі відділи державної реєстрації актів цивільного стану будуть входити до головного територіального управління юстиції у Дніпропетровській області і функції з питань легалізації об'єднань громадян, реєстрації нормативно-правових актів, життя заходів пов'язаних з правовою роботу правового освітою, будуть виконуватися головним територіальним управлінням юстиції. Що хочу зазначити, що таке реформування в масштабах України призведе до зменшення кількості державних службовців в структурі органів юстиції на 25%. Ми сьогодні підготували для кожного журналіста, який приймає участь в нашому сьогоднішньому зустрічі, флаєри. З питань, що таке безоплатна вторинна правова допомога та як її отримати, і щодо функціонування онлайн-сервісів Міністерства юстиції. Я думаю, що ця, питання, ці, ця інформація буде всім дуже корисною, а зараз я думаю, що ми перейдемо до розгляду безпосередньо питань, виносих на сьогоднішнє обговорення, і з питань функціонування бюро правової допомоги я надаю слово Людмилі Олегму. Будь ласка. Дякую, Анна Так, дійсно Малеріна вже сказала, я це підтверджую, що Міністерство СТІ один, один з лідерів проведення реформи в Україні. І, звичайно, ці реформи стосується і системи безоплатної вторинної правової допомоги. Нагадаю, що безоплатна вторійна правова допомога розпочала свою діяльність у 2013 році. У 2013 році почали діяти перші 27 центрів по всій Україні, один з яких був у Дніпропетровську. і надавали таку допомогу ці центри в кримінальних справах, тобто особам, затриманим в кримінальному порядку, в адміністративному порядку та особам, в кримінальних справах, в яких участь захисника є обов'язково. Такі захисники залучалися безпосередньо за повідомленням осіб, уповноважених на затримання до, чергової, до, до чергового нашого центру, який працює цілодобово, і на центром також було виконання: відбувається виконання постанов та ухвал слідчих прокурорів, слідчих суддів та суддів із залучення захисника у кримінальні справи. І з 2015 року, з 1 липня. Відбувся а, наступний етап реформи системи безоплатної вториння правової допомоги. І в Україні почали діяти ще 100 місцевих центрів надання безоплатної правової допомоги. В Дніпропетровській області таких центрів відкрилося ще 8. це в Дніпропетровську, 3, в Кривому Росії 2, в місто Дмитро Бержинськ, Павлоград та Ніхопер. Такі центри з 1 липня 2015 року надають безоплатну вторинну правову допомогу в цивільних та адміністративних справах людям, які безпосередньо потребують допомоги адвокатів і не можуть, звичайно, самі оплатити або інші категорії осіб, які зазначені у законі. Як діють такі центри? Такі центри працюють з 9 до 6 вечора. І приймають людей на предмет надання їм безплатної вторинної правової допомоги. Якщо людям потрібно безпосередньо складання процесуальних документів або представництво їх інтересів в суді, таким людям призначаються захисники. Якщо ж правова допомога обмежується лише наданням консультацій, то відбувається перенаправлення до того органу, до тої організації. До, Ну, до, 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 до тих людей, які зможуть реально допомогти таким людям. Ну і знову ж таки, наступний етап реформи системи Міністерства безоплатної правової допомоги це створення бюро правової допомоги. Тобто розширюється знову ж таки, розширюється доступ до безплатної правової правої допомоги для людей. По всій Україні буде відкрито бюро правової допомоги, які будуть. Складатися з трьох штатних працівників, це має бути шість робочих місць. Штатні працівники будуть допомагати людям, які потребують безоплатної вторинної правової допомоги, в першу чергу, консультування, доступу до електронних сервісів Міністерства юстиції, також прийняття заяв про надання безоплатної вторинної правової допомоги. В Дніпропетровській області приблизно... Планується відкрити більше 30 таких бюро. Це буде бюро в кожному районі, в кожному місті і на базах існуючих уже центрів безоплатної вторинної правової допомоги. Працівниками таких бюро будуть особи з юридичною освітою, які пройдуть конкурс. Обов'язково оголошений, буде конкурс по всій Україні. Він буде відкритий. Відбір планується на травень месяц приблизно, поэтому все желающие юристы смогут принять в нем участие. Спасибо. Докладность про онлайн-сервисы Министерства юстиции рассказал Андрей Сергеевич. Андрей Сергеевич, вам слово. Спасибо. Добрый день всем. Вот уже на протяжении нескольких месяцев мы очень часто участвуем в различных пресс-конференциях, выступаем на телевидении, ездим по области, все руководство для того, чтобы основная цель и выполнение поручения Министерства юстиции связано для, с тем, чтобы донести людям те нововведения, которые происходят сейчас в сфере государственной регистрации. Потому что, когда начинаются опросы, люди, как всегда, или у кого-то возникает потребность зарегистрировать бизнес, недвижимость, обратиться в ЗАГС, все идут по старинке. По недвижимости кто-то еще может быть и идти, по бизнесу знают, что... На правде 42, есть то, что касается города. Поэтому, еще раз повторюсь, основная цель донести те кардинальные изменения, которые произошли в сфере государственной регистрации. Приведу пример. То, что касается онлайн-сервисов по недвижимости, уже с января 2015 года возможно получение информации всем нам, не выходя из дома. Проплачивая пластиковой карточкой, стоимость этой услуги стоит 20 гривен, 17 плюс там, банк берет 3 гривны. Поиск любой информации возможен как по объекту, то есть по адресу, так и по субъекту. Эта информация уже не является закрытой, поэтому независимо от того, за кем зависит право собственности, или право пользования, вы можете эту информацию получить. Кроме того, что немаловажно, все органы государственные, как налоговый, пенсионный, фонд статистика, тоже имеют право доступа в этот реестр. И при оформлении каких-либо документов, скажем, той же приватизации недвижимости, не надо людей гонять в различные органы, в том числе и в регистрационную службу, для получения этой информации. Они подключены к реестру, они сами могут эту информацию брать. Она является легитимной и законной. То, что касается регистрации бизнеса, приблизительно то же самое. Можно подавать документы, можно предварительно брать информацию о том, какие необходимы документы, Первичная регистрация бизнеса – это физические лиц предпринимателей и юридических лиц производится вообще в онлайн варианте. Подача документов вы только потом один раз приходите, проставляется печать и забираете документы все. Что немаловажно, то, то, что я уже говорил, как по недвижимости, то, что касается различных государственных органов, это налоговые, пенсионного фонда. В течение дня вся информация каждые два часа обновляется, автоматически передается в органы. И, например, скажем, если физическое лицо хочет стать предпринимателем, если они с утра подают эти документы для регистрации, то уже к вечеру регистрация уже в течение дня вся информация будет в налоговой службе, в пенсионном, Кроме того, можно следить за состоянием продвижения действий, зарегистрировано, не зарегистрировано, может, каких -то документов, то же самое, в электронном виде это все действует. И поиск, то, что касается регистрации бизнеса, расширен. На сегодняшний день можно искать как по названию предприятия, по сокращенному, по полному названию, так и по засновником того юрлица, как физический лиц предпринимателей, то есть это тоже информация открыта, бенефициары, кинцелы, то же самое. То есть все в электронном виде, все, кто умеет пользоваться поисковиками, через официальные сайты Министерства юстиции, все эта информация открыта, все ее можно прослеживать. И последнее, это то, что касается сферы регистрации. На сегодня действует еще один пилотный проект, который уже, в принципе, по всей Украине распространен. Это предварительная запись по ЗАГСам. Не надо ходить, если раньше было, например, записаться для того, чтобы зарегистрировать брак, нужно было несколько раз приходить. Чаще всего один раз человек приходил, спрашивал, какие документы нужны. Второй раз все время это выстаивание в очередях каких-то, то на сегодня Через веб-сайты, сервисы электронные можно обратиться, задать вопросы, какой пакет документов нужен. Сформировать этот документ, отсканировать, отправить это в ЗАГС. Сотрудники все документы просмотрят. Если есть какие-то замечания, то напишут эти замечания. Вам необходимо будет, вы можете записаться и встать в то удобное для вас время, когда вы хотите посетить ЗАГС. Зарегистрируйтесь, приходите, расписывайтесь. То есть сокращено количество походов с трех до одного. Эта система работает, удобная. В общем-то для граждан очень находит позитивные походы. Вот. И еще, наверное, последнее, что я хотел сказать, касается регистрации бизнеса. На последней видеоконференции министр юстиции предложил в области поучаствовать в пилотном проекте. Это электронная регистрация изменений в сфере бизнеса. Уточню еще раз. Первичная регистрация юрлица и физического лица предпринимателя уже сейчас возможно в электронном виде. Но внесение изменений в учебительные документы – это все. Необходимо подавать документы. То сейчас при наличии электронной подписи, если мы будем участвовать, надеюсь, что будем участвовать в первой нашей области, в пилотном проекте, то эти изменения возможно будут проводить тоже в виде. В общем-то все. Если Я есть вопрос. вопрос нет? можно. Я перерегистрировала Самарский обрик газета УСАУ. Перерегистрировала районную газету в прошлом году и заплатила за перерегистрацию с общественной организацией на ЧП порядка 200 гривен. Сейчас вот в связи с нововведениями, значит, мы будем выводить учредителей там, значит, государственную структуру. Значит, я посмотрела об этом редактор, который прислали, и есть такая строчка, что за перерегистрацию нужно заплатить. 14 необлагаемых налогов минимум мы посчитали. 410. Что, да, 410 умножить на 14, порядка 20 нет, нет. тысяч. 410 всего. 410 всего за перерегистрацию да. газеты. Да. А если, допустим, я хочу изменить что-то в плане языка, вот у меня был только русский, я хочу, естественно, украинский, то меньше там лет столько же. Нет, это единичная, минимальная цена. Нет, а, вот. yep. то есть так это будет в течение всего года. Да. Можно второй вопрос? Можно, Можно да? да? Вот сейчас, ну, на протяжении нескольких лет действует такое правило, что если человек умер, то получить информацию о том, что он номер какой-то документ, это практически невозможно. Так это и остается, и никаких пилотных проектов по этому поводу не предпринимается, да? Я не Ой, пожалуйста, я вопрос, вы? потому что. Вот смотрите, у меня была такая история. Я регистрировала, у меня валилась лестница. Мне нужно перерегистрировать квартиру, потому что я сама эту лестницу делала. И я обратилась к агенту по недвижимости. Она взяла большую сумму. Я пришла, мне говорят, она благополучно умерла. Я приехала, это был, по-моему, 12 или 13 год, вот у меня был просто стресс. Я приехала на Шмидта, и мне сказали, никакой информации по поводу что человек умер, мы не даем. Понимаете, эта информация не может предоставляться человеку, который не связан родственными узами, или он не вступает в наследство после умершего человека пока эти данные не являются в, дост, ну, в свободном доступе. Ну как если человек работал, имел какие-то отношения, она работала. Я, я можно добавлю да. немножко. Смотрите. Год назад, полтора, информация о недвижимости, о собственных недвижимости являлась согласно действующего законодательства конфиденциальной. И получить ее могли только те, кому эта возможность была дана законом. Правоохранительные органы, адвокаты, если они были заключали договор с физическим лицом судьи и так далее, налоговой службы. На сегодня в законодательстве убрали конфиденциальность этой информации. То, что касается информации о смерти, конфиденциальность не убрали. Законодательством предусмотрены те лица, которые имеют право обращаться и получать эту информацию. Пока так. Скажите, пожалуйста, если можно, как бы немножко провести свет на регистрацию по ну, советке политичных партий. Ну, информация, сколько их зарегистрировано, как, ну, как часто она подается. потому что на уровне Киева это дело довольно часто. Спасибо. По моей информации, это 2, максимум 3 в месяц. Более точно информация цифр я не готовил на сегодняшний, потому что была тема немножко онлайн-сервисов. Но вы можете это делать запрос, мы вам предоставим эту информацию. Но не так много. Всегда всплеск обычно перед выборами происходит. Это логично. И, пожалуйста, обращайтесь на сайт Министерства юстиции, Главного территориального управления юстиции, пожалуйста. Там эта вся информация ежемесячно о дома зарегистрированных. И, в средках политических партий и общественных организаций, и благотворительных фондов мы всю эту информацию размещаем. Тем более, что после ликвидации территориальных управлений юстиции все функции по легализации объединения граждан будут централизованы, находиться только в главном территориальном управлении юстиции. Эта информация не является закрытой и секретной. Свободный доступ к реестру. Вы можете всегда посмотреть, какая партия зарегистрирована или не зарегистрирована. Я имею в виду территориальное подразделение в Днепропетровской области, на уровне района и так далее. У мене може бути наївне питання, але ви скажіть, будь ласка, от ми говоримо про особисті дані і закон у нас діє, про захист особистої дані. Та? Наскільки він ефективний? Ви в інтернеті набираєте прізвище, ім'я людини, зразу ж вивалюється адреса, телефон. Як людина захищена? Вона абсолютно прозора. Все, що хочеш, і мобільний телефон можеш людини знайти. Як працює цей Як закон? Поясніть. То, что касается недвижимости, в реестре контактных телефонов там нет. А Отпустите касается... в интернете. Вот, я запрещаю, на не закон, вот, ну, конкретно... Это, областное управление инвестиций занимается а кто, защитой. А, а кто я, А откуда эта информация предоставляется? Вы в магазин приходите, карточку получаете, а телефончик свой оставляете? База данных остается, да. И, видимо, это все оттуда. Меня тоже иногда смущает, когда на мобильный телефон приходит реклама различных магазинов и так далее. То, что касается недвижимости и бизнеса, эта информация на сегодня не конфиденциальная, я же уже сказал. Если полтора года назад вы не могли обратиться просто так и узнать, что на Пономареве зарегистрировано, сейчас, пожалуйста, то же самое я могу о вас узнать. Так чему не працюет закон про захист информации? Это правда? не подпадает Чем? под персональные данные, под данные, которые засекречены по закону на сегодня. Адрес проживания не будет выбиваться, если вы будете брать информацию с реестра недвижимости. Адрес проживания владельца. Я, я, я найду в любом другом месте. подождите, почему в целом в Украине не работает этот закон? А, Кого мне спрашивать про это? Или это риторический вопрос? Наивный, скажите. Но что точно я... не главный территориальное управление Верховную Раду надо задавать вопрос. Надо palate. задавать этот вопрос секретариат уполномоченного по правам человека. Вот именно туда надо задавать этот вопрос, потому что там есть соответствующее подразделение, которое занимается этими вопросами. В реестре, именно в нашем реестре, о котором мы сегодня ведем речь, нет информации, которая бы Спасибо. содержала эти персональные данные. А информация сейчас у нас открыта по поводу кто владеет тем или иным объектом недвижимости или тем или иным бизнесом. Я так понимаю, это как раз-таки интерес был общественности, чтобы эти реестры были открыты. Нельзя сколько дебатов было связано с внесением изменений в законодательство. Возможно, не всем это нравилось, что реестр открыт, что можно по адресу посмотреть, кто является собственником. Спасибо. Дякую. Еще, капитан? У меня два вопроса по поводу центра правовой помощи, по поводу онлайн-сервиса. Первый по поводу онлайн-сервиса. Вот у вас в брошюре сказано, что если по какой-то причине полученную в интернете справку, то есть ее можно получить, оплатить, распечатать. То есть, но если по какой-то причине ее там в том или ином органе не принимают, то есть предлагается позвонить на горячую линию. Если есть, есть еще какие-то методы повлиять на этих людей, я прихожу с распечаткой, мне говорят, извините, ну это не документы и так далее может быть, если вы имеете в виду, что когда собственник приходит с такой распечаткой в какую-то инстанцию, и там ему говорят о том, что это не является документом, то ему надо обращаться к руководителю этого чиновника, скажем так, если может кто-то не слышал или кто-то не знает о том, что это уже является легитимным законом. Но по собственному опыту, недавно ездил в налоговую районную, там Выдали мне сами, посмотрели, выдали сразу справку о том, что является недвижимость. Это чистый листочек с логотипом, этим, с номером. И вопросов никаких не было по этому поводу. Поэтому тут уже просто нужно, чтобы все эти нововведения дошли до информационно, до всех служб. Ну, я надеюсь, что они уже дошли, потому что уже эти изменения... Если позволите, я дополню. Дополню, да. Дополню в каком плане? что ситуация немножко диаметрально противоположна тому вопросу, который вы задали. Было гораздо больше обращений граждан именно, которые получали эти документы сначала в электронном виде, распечатывали, и не предусмотрено ни подпись госрегистратора, нет привычных для многих бланков, которым да, там свидетельств. Так вот было больше вопросов от граждан именно легитимный документ получен нелегитимный, законная справка незаконно без подписи государственного регистратора и без печати на моей памяти не было обращений государственных органов или других чиновников о том что допустим не принимается справка или граждане чтобы обращались с вопросом что не принимается справка или иной документ который получен таким образом таких вопросов пока не было на сегодняшний день но действительно если у граждан возникает вопрос, что где-то не принимают такие документы. Абсолютно правильно, можно обращаться на горячую линию, можно обращаться в Главное территориальное управление юстиции по вопросам, которые относятся к нашей компетенции, естественно, к беспос... без... непосредственному руководителю человека, который отказывается, занимая должностное положение определенно принимать в обработку такой документ. По поводу центра правовой помощи, опять а же, написано в брошюре, что в течение 10 дней Приймається рішення либо допомогти чоловіку, либо ні, кому можуть відказати відмови можуть отримувати, не можуть, а отримують ті люди, які відповідно до закону не підпадають під категорію осіб, яким, які мають право на отримання безоплатної вторинної правової допомоги. Тобто, якщо сукупний дохід там більше від того, які встановлено законодавства, якщо а, особа прийшла і сказала, що наприклад, я учасник бойових дій чи ще хтось, а насправді це не підтверджується жодної зі справок і так далі. Тобто, ну, якщо особа не підпадає під категорію осіб, закріплених законом. То есть, если обращаться в такий центр, нужно, ну, нужно предоставить определенный пакет документов, вы правильно понимаете? Сначала. Ну, свидетельство учасника, а то, ну, справка о доходах получается. Сначала. маленький вопрос познавательный характер есть такой не институт не как арбитражный управляющий кому не мешает, они не принадлежат не кто их создает их функции или юристам или министерству экономики короче У не это не портит, да? работу арбитражных управляющих как? курирует министерство юстиции, юстиции Украины в составе главного территориального управления Деньги. юстиции есть управление нотариата и банкротства, в составе которого соответствующий отдел по вопросам банкротства, mm -hmm. который осуществляет контроль за деятельностью арбитражных управляющих. Пожалуйста, более исчерпывающая информация mm -hmm. как, у, вас. Mm -hmm. у нас, да, бывший проспект Карла Маркса, сейчас проспект Дмитрия Горницкого, mm -hmm. 21А. Пожалуйста. Да. Mm -hmm. yeah. Более исчерпывающая информация, вся и нормативная база, пожалуйста, на нашем сайте Главном территориальном управлении юстиции. Скажіть, будь ласка, а сукупний доход, ви сказали, який повинен бути, після якого не можна звертатися? Чи, Можливо, я прослухала, тобто яка цифра цьому? Сукупний дохід сім'ї не менше двох, не більше двох прожиткових мінімумів доходів допомоги. Угу. Дякую. А, скажіть, будь ласка, це ми казали про вторичну праву допомогу. А коли будуть працювати бюро, хто туди зможе звертатися за привичне оправою допомоги? Будь-яка усу ще таке питання. У нас зараз багато біженців. Чи є такі прецеденти? Люди втратили все, квартиру, майно і так далі. Позови чи приймаються до російської сторони? У зв'язку з цим чи є такі прецеденти? У нас зазначені питання знаходиться на постійному контролі в головному територіальному управлінні юстиції, скеровані на відповідні доручення з міністерства юстиції. До нас з надання такої допомоги не зверталися люди, але ви знаєте, що. У нас є центри з надання такої допомоги біженців ці категорії. Там постійно в цих центрах працюють представники головного територіального управління юстиції, це ще стосується міста Дніпропетровська. Там також здійснюють чергування представники Дніпропетровського міського управління юстиції по області, також, де створені такі центри знання допомоги. Таку допомогу надають, якщо звертається з тратою документів. Пов'язаних з діяльністю органів юстиції, з наданням консультацій, роз'яснень, працівники органів юстиції приймають участь в роботі акцидентів і надають відповідну допомогу. Але з, з, позовними, з, з питань складання позовних заяв до нас не зверталося, зокрема. Дякую. Дякую. Чи є запитання? Скажіть, от перерегістрація об'єднаної організації по-прежнів на Комсомольській 56, шість. Да? Поки що, поки функціонує Дніпропетровське міське управління юстиції, mm -hmm. я думаю, що березень і квітень однозначно вони будуть функціонувати в повному обсязі, це, ці послуги будуть надаватися на Комсомольській 56. Mm -hmm. Після. Після ліквідації це буде надаватися така послуга головним територіальним управлінням. А кавдана скільки кавдат ліквідації? Я думаю, що це десь травний червень, тому що з 1 липня, вже 2016 року, повинні здійснювати роботу Бюро завдання правої допомоги. Дякую. Дякую. На нашим учасникам прес-конференції.